Основные фразовые глаголы, часть 27. Фразовый глагол speak up. Значит, speak это просто говорить. Например, я могу говорить по-английски. Как мы с вами скажем? I can speak English. А вот speak up. I can speak English. А вот speak up переводится как говорить громко, говорить погромче. Например, вы не можете расслышать что-то, и вы говорите I sorry. Там извините. Надо ли говорить sorry? I can't hear you well. Sorry, I can't hear you well. You're. Конечно, пишем сами внимательно. Sorry, I can't hear you well. Извините, я не могу вас слышать хорошо, дословно, расслышать. Sorry, I can't hear you well. Не могли бы говорить погромче? Could you? Could – это вежливая форма. Could you speak up? Could you speak up, please? Sorry, I can't hear you well. Could you speak up, please? Далее, или просто говорите погромче. Speak up. Но это вот на самом деле более грубо. А если вежливо, то мы говорим speak up, please. Добавляем please. Вы знаете, что мы можем ставить please или же в конец, или же в начало. Please. Speak up. Please speak up. Или, например, scan. Can you? Can you speak? Can you? Sorry. Can you speak up? И опять же можно добавить please для вежливости. Can you speak up, please? Ну, давайте оставим без please. Can you speak up? Это на сами вопрос. Can you speak up? И также смотрите, вспоминаю с вами другой еще фразовый глагол, который мы с вами проходили не так давно. Это turn up. Сделать погромче. То есть up, видите, это усиление звука. Например, включи погромче музыку. Как мы с вами это скажем? Turn up the music. Turn up the music. И здесь опять же также возможно scan. Can you turn up the music? Could. Could you turn up the music? Но up, видите, это усиление звука. Итак, давайте все еще раз повторим. Speak up. Это говорить громко. Sorry, I can't hear you well. Could you speak up, please? И, конечно, здесь мы ставим знак вопроса. Sorry, I can't hear you well. Could you speak up, please? Speak up. Speak up, please. Please, speak up. Can you speak up? И пример с turn up. Turn up the music. Да, это у нас усиление идет, повелительное наклонение. Turn up the music. Okay, thank you.